我就미친 새끼 그걸 거북이를 Я так и знал. И знал же. Конечно, был, потом красавец черная кровь. А рядом ты в блестящем платье сером, и на плечах шикарное манто. Tomba na serra. Olha só. Aí, ó, tombou. Tombou. Entendeu? Oh my god. Нихуя себе! Пизда. Все. Пиздец. Ôi, đừng kìa, đừng kìa. Ai dồi, cái thiệt. Танцуй без меня, целуй меня, танцуй без меня, целуй. Это, блин, сейчас перевернет, идиот. Дебил. Стойте! А, сука! Нет, ну ласкательно. Ну Катя, я говорю, Катя, гладила такое. Сейчас ты нахуй устройки дорожки. Андрей! Блядь! Давай отсюда, давай, смотри. 150 тебе там сдачу.他要去帮你查证。啊，要死我！在干嘛？
Оба! Ух. Без переплат, без первоначального взноса и сроком до 12 месяцев. Так, например, ноутбук Lenovo. И бизнес микросейлс, в том числе и с ремонтами, и я думаю, что... То есть крышу и окна не заберете? Да, да, мы это сделаем. Едем вообще с радостью вынесу. У вас есть один мальчик уникальный, который разбирает, собирает, разбирает, собирает. Для того, чтобы его братья... А? Ой, блин. Авария, блин.
왜 돼요, 돼? 와, 차. 와, 되려면. 90 километров в час. Этот пятый этаж, я под столом, я прикован к столу. Ты должна быть со мной до конца, все утерпеть. Я тебе, мой ответил, все теперь. Обмани меня, что вернешься. Хотя бы в кость. Ты должна, я жду, поджав хвост. Верный пес, Везет машину. А, нахер, о. Ферстерецман перевернула страницу. Фиксированная камера. Катрине нужна была помощь, и она понимала, что в Бергене она ее не получит. Поэтому она решила найти человека, обладающего опытом по раскрытию серийных убийств.
Is everybody okay? Everybody okay? The transfer is complete, so Joe Allen is now a Stoke City midfielder. Rangers are beating Stranraer a goal to nil in the Scottish League Cup tonight, and Chris Froome says it would be dangerous to set targets for more Tour de France wins, and that 3 is incredible. On your digital radio. Take a classical journey through the Starman's legacy. Anti-clockwise to junction at 25, also on the M25, anti-clockwise, delays from junction 3 to the Dartford Tunnel. Delays for about 45 minutes on the M20 westbound to the M26 junction. We've got delays for about 5 miles on the M23 southbound from the M25 to junction 9. The Old Walton Road is closed westbound in Earls Court this morning. On the trains, London Overground trains are running between Clapham Junction and Wilston Junction, and there are delays of about half an hour on southern services between Clapham Junction and Watford Junction. So you should just get done for doing that. Oh my god. What? They've hit it. Oh shit, look. Whoa! I've just watched him. Что, ладно? О, какая красавица. Заебись ты нахуй. Красота. Salsa. Материться. Newspaper, Alex Cruz said the situation was unacceptable. He called the government to take action. Here's our business We had to put my time down. I just once. We had it more than once. Got on the car.
чё нахуй говоришь тут? Опа, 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 опа. Ёб твою мать! Блядь! Ёбаный в рот! Он пустой, новый. Блядь. Ох, ёб твою мать. Sem novidade. Нихуя себе. Все.